красиво сидим, дожидаемся, сейчас попремся на эту саму уже уезжать. Ну, хочу заснять канаточку, как он ездит. Вот. Как красиво идет, вообще обалденно. Вот она движется, как красиво. Достань полотенце. Вот эта встречка пошла. Оба-на. Встретились, поехали. Ну все, засняли. Все, до свидания всем. Всего хорошего, счастья, здоровья. Вот и все. Так.